Дорогие друзья, вот мой новый объект, камин в доме. Собран он черновым кирпичом, внутри жаростойкий. Еще вот вверху все обошьется гипсокартоном. И будет отделка или мрамор, или что-то будет штукатурить его, не знаю еще. Еще клиенты не придумали, что будут с ним делать, как облицовывать его. Пока вот он в черновом виде. Вот так у нас все выглядит. Все работает замечательно, без выхлопов, все отлично. Он работает на мокрую, на сырую, все тянет. Все классно просто. Вот сами убедитесь. Сейчас еще разгорится побольше. Ну вот так у нас все выглядит. Все собирается, проверяется, смотрится, что все отлично. Чтобы клиент был доволен, чтобы никаких проблем у него не было.